20 мая на 4-й очереди набережной у Стеллы Ладья – День Самарского Знамени. Администрация городского округа Самара подготовила для жителей праздник дружбы России и Болгарии. Вас ждет литературно-музыкальная композиция «Самарское знамя», посвященная 50-летию улицы Старозагора и 140-летию русско-болгарской дружбы. Историческая реконструкция «Взятие Шипкинского перевала». Хор 500 человек с произведением «Дружба народов». Особые гости праздника – хор турецкого с патриотической программой. Не пропустите! Встречаемся на Ладье 20 мая в 16:00.